Итак, народ, всем привет. Очередная посылочка, вот такая огромная. Откроем, посмотрим. Угу. Такая огромная посылочка и так мало начинки. Очень жаль. Однако начинка очень хорошая. Это у нас кнопки. Как раз заказывал две штуки разных цветов. Была красная кнопка и зеленая кнопка. Такие вот они здоровые. В принципе, удивлен. Я думал, что они будут маленькие, маленькие. Они что-то плотно нажимаются. Хорошо. Это у нас работает. Просто вот нажатие. То есть нажали, работает. Убрали, не работает то есть как-то так а эта зеленая она у нас то есть нажали работает нажали не работает работает не работает потому что ну по звуку Красная такого нет Потом проверю. Думаю, что должны работать. Покупал их в машину, уже даже не помню для чего, по-моему. Вот эту можно приспособить вместо сигнала. Так, у меня на руле он сломан. А эту на подсветочку. Только жалко, надо будет от местами поменять. Подсветка будет красная. Должна быть. Это зеленая. Так, давайте посмотрим, сколько они стоят и сколько стояли. И сколько они шли. Заказывала я их за 42 рубля. На дан... На... Да, заказывала я их за 42 рубля. Одну. На данный момент цена за одну у нас стоит 172 рубля. Непонятный скачок цен. И шло у нас чуть-чуть меньше месяца. Такие две кнопочки. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Буду вам очень рад. Всем спасибо за внимание.